Лорд Грачев, здравствуйте еще раз. Я вот что хотел спросить у вас. Вы же с Костей Ступиным там всю дорогу из одной тусы практически. Блин. Ну, это было давно, конечно, да. Я помню, когда была времена гопоты, да, там, вся эта хуйня, ёпта, вся эта дрочь, ёпта, пиздец. И Костика поймали, короче. И он еще с Кузи играл, да, вот. Ну, с Кузи старшим, ну, ну я да, помню, да, да. Первый состав Кузи, Кузи на гитаре, трости. Да, ночная трость, да, ёпта. Вот. Они играли, и ступа как-то идет по городу, блядь, его гопники поймали и подстригли, блядь. Вот, подстригли его, охуеть, как подстригли, блядь. Ну как, полулысый, блядь, и сзади хвостик оставили, а он взял себе его, блядь, зеленкой нахуй покрасил. Вот, и говорит такой, о, говорит, долбоебы, говорит, сами не знают, что хорошо подстригли, говорит. Я, говорит, теперь, я не панк, я ступа, нахуй.